Из чужих краев ехал князь домой, да споткнулся вдруг князев вороной. Что споткнулся ты, рассердился князь, хочешь, чтобы плеть по бокам прошлась? Молвит конь в ответ: ой, ты, княже мой, знаешь, что едешь ты за своей бедой. Князь-то поднял плеть, а у самого да зашлось в груди сердце ретиво. Подъезжает князь к милому крыльцу, поднимается в светлую горницу. Выходи, встречай, молода жена, пусто в тереме стынет тишина. Свет княгинюшка громко кличет князь, спишь, не слышишь ты, а лебеда стряслась. Нет княгинюшки, только под окном лебедь белая с криком бьет крылом. Сокол, князюшка, не суди жены в том, что сделалось. Нет моей вины, как уехал ты, я тебя ждала. Поздно на реку по воду пошла, ой, быстро река, да студена в ней. Захотелось искупаться в ней, в реченьку вошла я молодушкой, обернулась белой лебедушкой.